вас всех приветствую. Сегодня расклад внеплановый. И именно на этом канале. Канал, который, кто мог уже догадаться, у меня не только для частных, так сказать, рассмотров определенных созданий и людей. Третий мой канал предназначен для практиков. Только, пожалуйста, не путайте практика с тем, кто только познает это все. Или решил, что он практик. Если вы не в потоке, если у вас нет видения и тому подобное, вы просто занимаетесь некой отраслью колдушества, давайте я так назову это не совсем означает практика. Вот. Не в обиду тем, кто начинает этим заниматься, ребят, но прошу меня понять правильно и верно. Потому что есть люди, которые крадут, воруют, обращаются только к низшему астралу и считают, что они практики. Это далеко не так. Не путайте грешное с праведным. Вот эти все привороты, отвороты, беготня на погост, безалаберная, я бы сказала, безответственная и крайне глупая по факту. Потому что человек продает себя. Вот так вот. Продает свою душу, продает свое воплощение, свой ресурс и будущее своего рода. Я говорю об истинных практиках, о людей, которые в потоке, о людях, которым показывают нечто большее, то, как все на самом деле обустроено в этом мире. Итак, расклад без темы, не знаю, потом по ходу я пойму, о чем он, потому что посадили, значит, надо делать. Итак, оракул теней, 5 карт. О чем будем говорить, вообще без понятия, но будет Таро Веретника. Вся колода. Два потока. Причем переходят все равно в один. Смотрите, первое, либо вы в содружестве с кем-то, либо со своим родом, с духами-помощниками, с силами, приходите к своей новой вершине и к осознанию того, кто вы есть. Либо же на вас кто-то трудится по вам, магичат. Здесь огонь, свечи, тому подобное. Все равно это вас приводит к тому же результату. Что-то с любовью еще связано, с маем. Посмотрите, что было в маю у вас. И смотрите, как интересно и забавно. Здесь люди мечутся. Те, которые на вас нападают, уже не знают, что, как предпринять. Здесь хотят, чтобы у вас был страх любви. Но смотрите, любовь — это не только партнерские отношения, это боязнь, допустим, поменять кардинально свои отношения с детьми, да, если у вас есть какие-то проблемы. Как пример, поменять отношения с теми людьми, кто вам дорог. Либо начать дружить искренне, либо, опять же таки, в партнерство вступить с достойным человеком. Вот этого хотят, чтобы вы боялись. Но знаете, что я вам скажу? Люди мечутся. А что у них там с родом-то, с их? Все понятно. У людей люди отрезаны от родовой системы, от своей. С чем я вас и поздравляю. Если вы
если вы это просили, оно есть. Если же не просили, ну, понимаете, здесь не могут смотреть меня люди, которые тут просто сидели и ждали, когда решится ситуация. Нет, вы работали над этим. Вот такие вот вам новости приходят. Итак, конфликт у них с магией, с родом. Почему-то я хочу оставить эти карты. Вот так вот это все будет выглядеть. Ну и давайте посмотрим на Таро Веретника. Чего меня вообще посадили за этот расклад? Что вообще вы должны знать? Смотрите, здесь отречение эгрегора от ваших недоброжелателей идет. Они на вас делали перекиды, делали стяги и судьбы, и крадники здоровья, красоты, удачи, фортуны и тому подобное. И знаете, как со спины это делали? Перетягивали еще на своих детей с вас. Эти люди вас очень обсуждают. Но дело в том, что высшие силы их... вот мне идет как определенный эгрегор, к которому они обращались. Вот вы под защитой у этого эгрегора идете. По максимуму вы вообще вне его, и он, ну... Ему не интересно вас трогать, иначе оштрафуют его. И здесь как будто эти силы ваших недоброжелателей приводят, вот этот эгрегор приводит ваших недоброжелателей на суды к определенным, более высоким инстанциям. Я надеюсь, опять же таки, кто практик, тот поймет, о чем я говорю. У вас защита. Ваши недоброжелатели не могут понять, а что же за защита такая? Сейчас, секунду. Эти люди, у кого защита с церберами связана, отлично. Эти люди, помимо сплетен, вот, короче говоря, тем, что они сплетничают не только о вас, они сами разрушают свои защиты еще дополнительно. А им остановиться тяжело, это как наркотики для них. Смысла жизни больше ни в чем не видят. Но это не для вас, это за ваших недоброжелателей. Они хотели какой-то новой жизни, но им приходится отрекаться от своих планов. Здесь опять же таки, повторюсь, за вашей спиной все это делано было. Скрытый умысел, и в основном могли два человека это обсуждать. То есть либо обращались, либо мать с дочерью, либо бывшая, знаете, вот такая белиберда, по два человека, либо друзья, товарищи в кавычках, либо же там коллеги по работе. И здесь знаете как?
Один очень много лжет о вас, и второму напевает о вас на уши. И вот этот второй человек уже как с ножом к вам идет, понимаете? Нападает на вас. Причем второй, как еще я хотела бы сказать, зомбирован. Обращаются к наставникам, обращаются за помощью. Но дело в том, что, слушайте, здесь, ой, как все интересно раскручивается. Ваши недоброжелатели, и они себе отдают в этом отчет, отдали в откуп определенным темным силам свое поколение. Первое после себя, либо уже их детей, то есть своих внуков. Я сейчас не хочу в это дерьмо лезть. Они осознанно это сделали, потому что только таким образом можно было хоть кое-как удержать себе защиту. Давайте я хочу уточнить, они осознают это, видать, им посоветовал маг-практик. Не осознают. Нет, они не осознают. Слушайте, у них замутнение разума идет, их постоянно, видать, бумеранги лупят за их деяния. Они разочарованы в том, что не получают того, чего хотели бы. И вот знаете, здесь люди постоянно под атаками, да, и вот они в панике бегут, делают и продают свое будущее поколение. О них я вообще молчу, они никому не интересны. Здесь уже через них покупают души их детей, внуков, правнуков. Смотрите, для кого из вас это интересно. Для кого что актуально в этом плане. Из этих людей, мне хочется сказать, вот эта чернь уже лезет, понимаете? Лезет, и до такой степени, что всем окружающим стало явно, кем они являются на самом деле. Постоянные сплетни, злословия. Вот это состояние жертвы, какой я бедный несчастный, вот это на меня нападают, это меня обидели. Вы понимаете, вот такого плана. И здесь человек не осознает ввиду того, что там уже и человека-то, собственно говоря, нет. И одержимость присутствует, душа еще есть, но она там где-то забита, и она в панике, потому что человек осознает, что ему прилетело по его заслугам. Здесь панический страх просто. Страх души перед тем, что... Но здесь осознание, что что бы ты ни сделал, от тебя отвернуты все силы. И к кому бежать, этот человек просто не знает сейчас. Я почему так притормаживаю, ребят? Я просто читаю поток, возле меня стоит определенное создание. Я уточняла, что за создание, потому что не идентифицируется никаким образом. Смотрите, здесь душа, которая была под зависимостями, она проработала либо в мире живых, либо на иных инстанциях и мирах эти зависимости, и эта душа от предков духов рода. То есть по вашей системе. Второй вариант. Это, скорее всего, для деструктивных личностей. Те, которые в 3D, которые на низших вибрациях идут.
Здесь возле них стоит душа, возможно, даже не одна, которая в его роду, неважно в каком поколении, возможно, второе, покончила жизнь самоубийством. Может и такое проходить. Давайте следующий вопрос идет по порядку, не по порядку. Вы под защитами. Причем есть оберег, есть то, что вас оберегает. В самом элементарном варианте это какой-то талисман и тому подобное. Но здесь куда более высокий именно оберег. То, что вас обворачивает. Вы в круге находитесь. Каждый из вас поймет это по-своему. Почему? Потому что у каждого из вас могут быть свои высоты на определенных мирах, инстанциях. Не знаю, как вам еще это назвать. На определенных этажах сознания, по которым мы поднимаемся всю нашу жизнь, все наши воплощения, за воплощением и тому подобное. Итак, что вам нужно знать? Человек-лжец, человек под подселенцем. И я вам хочу сказать, человек начитывающий, у него есть какая-то книга, возможно, от мамки досталась и тому подобное, от бабушки. Этот человек очень много лжет в законодательной системе. Куда-то ездит. Лжет, лжет, лжет. Причем, прежде чем поехать куда бы то ни было, в какую-то инстанцию, человек проводит черномагические ритуалы, чтобы его ложь как-то сработала на людей. Но дело в том, что здесь этот человек сам получает отраву за свою ложь. И предательство. Ему как будто бы, вот как он считает, все меня везде предают. Голову мою на плаху, да, приносят. Рубят везде. Понимаете, рубят, рубят. Куда ни пойду, сносят мне голову. Человек является узником определенной какой-то системы. Теперь вокруг этого человека находятся такие же, как он, которые все время лицемерят. Здесь этот персонаж может лицемерить за вашего ребенка и за вас. Если у вас нет детей, ребята, здесь лицемерие по поводу того, кто вы есть на самом деле, какими качествами вы обладаете. Вы понимаете, такое впечатление, что чтобы этот ваш недоброжелатель кому бы ни рассказал, люди в вас видят абсолютно иные качества. Очень много, вот часто мне идет, часто были пробития по вам и по вашему ребенку.
по вашим рукам. Если вы, допустим, таролог, который ведет свой канал YouTube, вот, допустим, как я, то делаю через ваши руки. И по ребенку, или же по вашему детищу, по вашему любимому делу. Много сплетен, клеветы, лжи. Эти люди, если здесь даже не один такой лжец, они уже являются узниками определенных своих деяний. Здесь ваши недоброжелатели побегут по практикам, знахарям, ведунам, колдунам. И это будет являться искушением через тех подселов, которые воздействуют на логику, мышление, астрал, ментал, мысли этого человека. Он под зависимостями и побежит к практику жаловаться, мол, ой-ой-ой, я же тут безгрешная душа. Хочу сострадания. Что же это вокруг меня такое-то тут происходит? По практикам больше бегать ты не сможешь. Это из потока, ребята, информация для вот этих вот персонажей. Раз еще есть у тебя возможность сбежать, а ты бежишь не в ту сторону, мы отнимем у тебя эту возможность. Ты не ценишь то, что тебе дано самого элементарного, хотя бы то, что ты еще умеешь ходить. Вот это какой-то, вот этот персонаж, о котором я сейчас говорю, кто-то из них вот реально поддостал низший астрал. Мне вот прям это идет информация. И поддостал конкретно. Брал, давать, жлобился, систему ценностей просто порушил для родовых важных аспектов. Даров судьбы хотел, чтобы принесли ему все на блюдечке. Причем эти же силы и иллюзии посыпались у человека так нормально. И посыпались так сильно, что черепушку пробило, и оттуда вот эта мошкара вся теперь и вылетает. По-другому они там рой пчел в башке у человека. Может разные голоса слышать. Информация от знахаря, к которому недавно ходил этот человек. Вот так вот мне идет. Чтобы этот знахарь хотел бы вам сказать. Слушайте, я не знаю, к кому пошел ваш недоброжелатель, он еще к кому-то побежит. Но здесь такой момент, что вот этот вот знахарь, или к кому он там обращался, я уж не знаю. Может быть, через знахаря будет проходить человек ведающий. Любой, допустим, может даже вот таролог, практик на том же YouTube-канале, да, где вы смотрите. Через него может услышать. Может, к одному и тому же человеку и вы могли обращаться, и ваш недоброжелатель. Но он вам прям как передает. И он хочет это передать через то создание, которое вышло со мной на контакт.
Он говорит, духовность была попрата. Не знаю, почему это слово. Ну, попрали, короче говоря. Плюнули, да, на эту духовность. Заключили договора. Разум помутился у человека из-за надменности. Идет по головам, по черепам, по костям ступает. И ты должен это знать. Здесь из области не жалейте своих врагов, потому что вы доподлинно не знаете, на что готов этот человек. К которому обращался, да, к которому обращался. Еще, сейчас еще будет что-то добавлено. Сейчас, ребят, секунду. Значит, что бы вам еще хотел передать этот знахарь? Я даже не знаю, как объяснить. Здесь человек какой-то интересный. У него связь с предками рода очень большая, и он вам это передает. Ваш недоброжелатель, видимо, наткнулся на истинно ведающего человека, и тот ему глазки да подоткрыл, как бы. Вот смотрите. У вас был затык с родовой системой, потому что вы сидели в иллюзиях, когда вам ломали волю и ломали до такой степени, что шло влияние на ваши все плоды, все результаты, начинания, ваш дар, ваши способности и докатилось до ваших детей. Вот здесь вы были в иллюзиях. И вас прям как котенка, знаете, тыкали и спрашивали вот тут, кто нассал вот здесь. Понимаете, вас учили. Нравится вам это или не нравится. Здесь путь жестковатый вы протопали. Но кто был на погосте? Все благополучно. Здесь вышли определенные, я бы не сказал, да, когда-то это были души, сейчас это духи. Это энергии. Она не одна. Если из рода, из вашего они, это души, которые уже многовековые. У них свои задачи. Давайте так скажу. Вот они к вам вышли. Они к вам вот эту вот всю белиберду от вас отсекли. Вы, видимо, с ними как-то пообщались откровенно. И они вас услышали. Но они вышли из глубины веков, это я вам сразу скажу. Здесь через храм на вас, через чернокнижие, ну это банальщина последних несколько сотен лет, как говорится. Было делано на то, чтобы вы в этих иллюзиях пребывали. Вот так вот. Но здесь у вас идет благополучие. Если еще не были, пойдете, пообщаетесь с родом, будет вам сюрприз. Вот так вот. В хорошем плане сюрприз. В хорошем плане сюрприз.
На вашей стороне неупокоенные души и тех, кого к вам подселяли ранее. Значит, смотрите, ребятушки, у вас, во-первых, возвернитесь в памяти своей в район апреля сего года. Конкретнее 18 апреля, немножечко до, немножечко после. Может, у кого-то 4 месяца назад это было актуально, хотя сейчас август, это как раз апрель. Возможно, вы пропустили, либо что-то вот в этом роде, но даже не знаю я, как вам это сказать. Обратите внимание на те силы, которые к вам будут приходить. По какой причине? Возможно, даже сразу вам не дадут полной информации, но к вам будут выходить одни из ранее живущих полководцев, которые вошли в историю. Благодаря каким-то своим почестям, наградам, либо это цари, либо это люди были, которые завоевывали, отвоевывали что-то. Возможно, вы из их рода. Все может быть. Причины я сообщать вам не буду, потому что у каждого они, как говорится, свои моменты будут в этом вопросе. Ну вот эти вот ребята, они к вам на помощь и придут. Возможно, уже приходили, придут по второму разу. Вот что-то из этой оперы. На это обратите внимание. Я же говорила, что здесь древняя душа. Я немного отвлеклась, потому что прежде чем передавать любую информацию, я стараюсь, давайте так скажу, познакомиться с тем, кто приходит и дает оную, да, мне. Так вот, я делала перерывчик небольшой, и вот такую инфу я передаю вам. Поэтому будьте бдительны, внимательны, копайте вглубь своих корней. Так, знахарь, интересный такой знахарь, да? А что ты вообще, этот знахарь, решил вот такими новостями делиться, не могу понять. Вот, с теми, кто смотрит этот расклад. А, высший суд знахаря, что ли, да? Или над ним... короче, этот человек в курсе всего того, что происходит сейчас на планете Земля, выше, ниже и тому подобное. И он понимает, что, кто на самом деле должен пасть, а кто должен взлететь. Давайте я вот так скажу. Этот человек долго учился, и вы будете учиться, вы будете коронованы, у вас будет своя, вы возьмете свою власть, свой дар. Здесь смотрят меня люди, которые долго не могли найти свое предназначение, за что бы вы ни брались, оно у вас быстро все, знаете, вы понимали, короче говоря, что вы не на своем месте. Здесь люди, которые могли перепробовать 12 профессий. Каждый раз вроде бы да, вот все, да, и потом пусто. В душе пусто, не то. Вроде бы и получается, и как-то нравится, но не горишь изнутри. Так вот, здесь вы становитесь на свой путь. Здесь вас ведут по пути обучения. И вас будут короновать, ваш род и определенные силы, давать вам истинную власть, то, что на самом деле является властью, а не тем, что возвели в культ нынешние системы мира. И большинство как стадо в это верят. Из-за этого же, понимаете, вот эта беганина, привороты, отвороты, погосты, крадники и тому подобное. То есть... В
Определенным энергиям очень выгодно, чтобы души из раза в раз проходили сансару перевоплощений. Потому что вы тупо их батарейка. Итак. Что бы вам хотел роду передать? К вам ваши недоброжелатели могут прийти якобы, в кавычках, с покаянием, но только потому, что они пребывают в некотором смятении. Почему не работают их учения? Они будут знать, что вы теперь знаете больше, чем доступно из знаний оккультных, эзотерических, как хотите это называйте, магических. Вам доступно больше, чем им. Они придут за теми ключами, которые есть у вас. Никакой жалости, я повторюсь. Предавший единожды предаст и дважды. Никаких поблажек. Из области люди поменялись. Поверьте мне, вы поймете, когда они поменяются. А это вам покажет лишь время. Слушайте, да, придут еще к вам за оберегами. Будут просить вас о том, чтобы вы помогли, дали защиту, подсказали, как защититься. Будут рассказывать, что они приняли какое-то решение и выбрали определенный путь. Какой путь там выбрали? А на самом деле... Ой-ой-ой-ой. Ну, все как обычно, ребят. Я же вам сказала, не ждите каких-то... Вы понимаете, чудо — это то, что происходит с вами лишь потому, что вы несете внутри себя эти чудеса и это чудо, такие энергии. Ваши недоброжелатели на это не способны, они пустые. Понимаете? Ну вот пустой сосуд, пустой, переполнен гедонизмом. Здесь человек получил откровение о том, что дары судьбы от определенных сил в ваших руках и будет мстить вам. Но вам будет рассказана история о том, что я каюсь, я хочу измениться. Я хочу, допустим, вот смотрите, элементарнейший пример. Предал вас ваш муж, оставил. Не зацикливаемся даже по какой причине, не в этом дело. Вы прекрасно знаете, что там была черная магия, пожил он свое рыло, понял, что его отымели во все щели, как хотели и куда хотели, что он встретил. Просто отражение себя, помойные две ямы сошлись, а вы живете дальше. Так вот, возвращается этот петушок и будет рассказывать: ой, да это же на меня повлияли, да это же там кто-то виноват. Ну, поняли, да, вот все из этой оперы. Итак, любой ваш недоброжелатель: ой, бес попутал, ой, там тыры-пыры, трали-вали, в этом вот ключе. Но я вам хочу сказать такой момент. Эти люди были предупреждены предками их рода о том, что их ожидает расплата, и они бегут к вам под вашу юбку, зная, что пока они будут находиться в тени ваших энергий, даже в тени их, они будут хоть как-то защищены. Поняли меня, да? Никакой приворот ни на какого мужчину не ляжет, если он мужчина. Если он тряпка, привороту быть. Все. Те люди, которые приворотами к себе прицепляют других людей,
Мне, ну, честно сказать, вообще я не понимаю смысл. Это добровольное признание, что ты ничтожество. Что кроме как магии ты больше никого не можешь заинтересовать. Тебе ничего нет. А на самом деле все кроется в детстве. Копните, разберитесь вообще, кто вы есть. Никакие привороты вам не нужны потом будут. Вы просто недооцениваете себя. Ну, это ваши проблемы. Просто вот это недооценивание, вот эти комплексы, страхи, обидки привели вот вашего недоброжелателя к такой ситуации, когда он просто уже, не представляет ценности для родовой его же системы. Так что вот так вот. Но это я вам на примере бывшего, как элементарнейший пример рассказала. Это могут быть и друзья, и товарищи, и любой другой человек, который, возможно, вы не знаете. Вы там вместе работали, к примеру. И вот дружили, там общались, там разошлись. Вы и думать забыли о том персонаже, он возвращается, и начинается вот эта вся белиберда. Возможно, он за вашей спиной творил магию, вы даже не придавали этому значения. Вот здесь разбирайтесь в людях. Вас будут учить разбираться в людях. И да, вас ждет мясорубка. Предупреждаю сразу. Почему? Потому что в процессе, когда вы будете набирать обороты своего энергококона, если вы будете вокруг него держать вот этих вот пиявок, вот этих вот паразитов, высшие силы будут отсекать их с куском вашего энергополя. От этого будете страдать вы в первую очередь. Тут будет глобальная зачистка, я так предполагаю, у вас. Давайте еще сейчас досмотрим совет вам, что ли. Все, что связано с третьим углом. Вы должны исцелиться в дружбе, в коллективе, в партнерстве. Плевать где. Одна подружка подговаривает другую, вы пытаетесь доказать, что вы не кусок говна. Нет, неправильная линия поведения. Плюньте на одну и на вторую, это не ваши подружки. Если один брызжет дерьмом из своего рта, а второй позволяет этому дерьму о вас залазить в уши, ни одно, ни второе не является вашим другом. Насчет треугольников любятинских, я вообще даже не хочу задевать эту тему. Сами понимаете, это неуважение себя опускаться до такого. Вот эти бабы, по-другому их не назовешь, которые устраивают бойни из-за писюна, на которого ложатся привороты и отвороты, по факту тряпка, которой можно будет потом управлять. Ну, кому-то так удобно жить. Те, кто ищут настоящих мужчин, они не захотят жить с такой тряпкой. Либо же будет жить с привороженным, но бродить налево-направо и спать со всем районом, с близлежащими районами. Ну, то есть, сами понимаете, жизнь как таковая будет просто слита в унитаз у этих людей, у всех, кто входит в этот гребаный треугольник. Вы должны будете отрезать этих людей, как только будете, а вы будете явно видеть, и подсказки будут вам колоссальные. Вы будете обалдевать с того, в окружении каких людей вы находились. Будете исцеляться, но через очень болезненные моменты. Вы будете отрезать с каждым таким человеком часть своей души. Потому что вы думали об этих людях лучше, чем они являются по факту. Эти люди и сплетни за вашей спиной распускают. И, понимаете, все из-за зависти.
потому что не могут дотянуть до вашего уровня и обесценивают при этом вас. Это просто паразиты. Да, будете стоять на выборе. Да, ребята, готовьтесь к тому, что сердечная чакра ваша будет рваться, считайте, день через два. То есть один день, одна какая-то скотина выползет, через 2 дня следующая, удар за ударом. Но тем самым будут отцепляться вот эти привязки сердечные, вот эти присоски к вам от этих людей. Поэтому готовьте себя к тому, чтобы включить властное хладнокровие. Для некоторых можете сыграть определенный театр, пусть они думают, что вы на эмоциях, но при этом отдавайте свои эмоции, знаете кому, как я делаю. Вот есть определенные ничтожества, которые считают, что определенные тоже мои недоброжелатели, что я слишком эмоционально в роликах высказываюсь. Они сидят, радуются, что у них получилось вызвать меня на эмоции. И я могу вас расстроить. Ребятки, я не эмоционирую в роликах. Это не есть еще мои эмоции. Мои истинные эмоции видела лишь, думаю, человек один от силы. Истинные мои эмоции, которые, когда меня достать. А все остальные сильные эмоции я отдаю своим защитникам. И это превращается в огромнейший энергетический ком, который сносит вас, пробивает напрочь и уничтожает ваше бытие за то, что вы лезете туда, куда мама не совала пальцы. А если и совала, то, видимо, плохо. И вас не научила вот этим вот, понимаете, моментам человечности, духовности, совести. Поэтому не обольщайтесь, господа. Я уже, знаете, как прошла период взросления. Если вам кажется, что я где-то эмоционирую, нет, ребятки. Я просто закидываю удочку и смотрю, кто на нее попадется. А вы попадаетесь, потому что вы глупы, потому что вы как раз эмоционально нестабильны. Те моменты, когда я эмоционально нестабильна, опять же таки, да, видел один человек, я даже не знаю, жив ли он еще. И то потому, что я была молода, наивна и тому подобное. Ну а теперь эти все искренние мои настоящие эмоции видят лишь мои защитники. И причем темные. Если меня достают, то темные. Ну а если хорошие эмоции, то их видят все. Те, кто стоят рядом со мной, за мной и тому подобное. Так вот. Здесь, ребят, все из-за жадности к тем знаниям, которые идут к вам, к тому, что имеете вы. И готовьтесь, нападать будут. Нападать и притворяться вашими друзьями, лезть без мыла к вам в пространство, рассказывая, какой вы, но при этом из людей будет выпирать, знаете, вы все равно будете замечать, как они будут пытаться гнуть ваши границы. А здесь есть люди, которые жадны к тому, что вы имеете семью, к тому, что у вас есть дом, жилье, к тому, что у вас есть знания, у них их нет, понимаете? Ну, здесь один другого краше начнут выползать. Привороты будут бывшие лепить. Готовьтесь. Человек там приговор получил. Удачи у человека не станет. Причем насчет приворотов не бывшие только мужчины для женщин, для мужчин женщины. Здесь могут и друзья проходить, и даже ваши работодатели, любой человек. Вообще вы что думаете, мужчина на мужчину приворот не делает, чтобы в бизнесе вас поиметь? Еще и как делают. Вы думаете, ваш работодатель что-то к вам испытывает, он подает двусмысленные намеки? Нет, девочки, этот дяденька просто сосет энергию из вас и ваши ресурсики.
Зачастую такие люди еще пытаются вас унижать, где рьяно, где завуалировано, и платить поменьше, потому что со временем им все время будет мало. Так что будет жестко. Вы должны научиться отписывать каждому из таких персонажей его собственный личный приговор и вгонять каждого из них в их собственный и личный ад для проработки их затыков. Здесь подселенцы на людях, они их закрывают. Здесь нищета, перекрытие финансовых каналов, удачи, фортуны. Причем это надолго. Это очень надолго. Я бы сказала навсегда по этим картам. Здесь человек очень зависим от мнения окружающих, мнит себя идолом. И смотрите, значит, мысли вот этих персонажей о вас. Даже если эти люди приходили к вам на обучение, вот кто практики, кто ведет людей, да, как бы обучает, вы меня поймете. И здесь такое, так, значит, они пришли, поучились, а я выше, я умею больше. А тут реальности по голове шандарахнули о том, что ты ноль. Вопрос не в том, кто выше, чему ты научился, даже не в этом вопрос. С какой целью ты этому обучаешься и к чему ты с этими знаниями хочешь по итогу прийти. Вот в чем вопрос, блядь, и разница для высших сил между тобой и твоим учителем. Бывают учителя сходят с дистанции, а бывают и ученики, бывает по-разному. Как пример, здесь все сюда же. Здесь человек был уверен, что он под защитой, и потому что у него, больше знаний, он большего достоин, чем вы. Это все обнуляется, это, закрылось. Здесь слишком много неупокоенных душ, которые пришли взыскать с этого человека. Давайте вот так скажу. Ну и давайте подсказку для вас еще посмотрим. Пророк, помощь, предки. Ожидайте, вы будете пророком, либо вы на пути новых своих свершений в этом поприще, либо какой-то человек вам принесет помощь, принесет ключи этого человека, к вам приведут предки, духи вашего рода. Замечательное завершение. Помощь будет, ребят. Вам осталось только пройти, разобраться, кто есть кто в вашем окружении, вычистить его для вашего для вашей новой ступени. Давайте так скажу. Всем осознанным добра этого мира. Пока-пока.